приехал в Баку. Здесь буду сейчас вот эти вещи передавать на вокзале. Там у меня будет встреча. Там буду дома, что там какие ненужные вещи, как собак, там термосы, сумки, кружки. Вот это все передам сейчас. Еще кому там нужно человеку. Иду на вокзал. Сейчас вот так все изменилось. С 27 мая. По-другому стало. Здесь парк. Здесь уже 27 мая уже парк сделали. Может, видео, не видео смотрели. У меня старые ролики есть, как раньше было, 27 мая. А сейчас такой парк делают. Сейчас дорогу буду приходить. Сейчас вам это покажу, здесь парк, не встреча. Как раз я здесь не всегда бываю, в Баку. Вот новые автобусы, вот эти зеленые, электрические. Такой парк. Все у нас холодно, прям морозно и сильный ветер. Так красиво здесь парк сделан. На 28. Вот это здание музей, как там поезда. Вот. И здесь такой парк. Очень красиво сделано. Сейчас так вам покажу этот парк на 27 мая. И вот здесь 28 мол. Вот это здание. Напротив него, где вокзал. Где посадили вот вокзал здесь. И 27 мая метро. Это Дамио музей. Это железнодорожный музей, вот это здание. Там цена 5 монат. Туда, в музей, цена 5 монат. И здесь только 2 автобуса. Все. Вот здесь автобусы, здесь электрические. Красиво здесь сделали. Как все изменилось здесь. Уже давно здесь нету. Давно здесь не бывает. Как же. И вот эти новые автобусы. Красиво так сделан парк здесь. Как он изменился. Как раньше был, у меня есть ролики на канале. Сейчас вот здесь остановка, здесь даже есть. Вот здесь. Сейчас вам покажу. Электрические автобусы, и вот их такие автобусы стоят. Двойка 1485. А мне нужно вокзал сейчас. Там мне встреча, нужно вещи передать. Вот, и дальше тоже там парк. После ветер сильный. Так аккуратно, чисто, красиво очень сделано. И здесь даже остановка, где вы уже знаете, какие номера автобусов, какие здесь стоят на остановках. И вот здесь возле метро тоже сделать красиво очень. И вот здесь вы уже знаете, какие номера автобуса здесь останавливают. Двойка 1488А. А впереди уже там первый номер автобуса. Сейчас вам покажу. Вот свободно можно так переходить дорогу. Здесь никаких парковки, ничего здесь нет. И вот. Куда едут автобусы? Автовокзал. Азатдок проспекты. Очень хорошо. И вот. Карта здесь. Это холодно. И эти автобусы, вот, и там тоже так, остановки. Очень красиво сделали. Вот. Сейчас там встречусь внутри вокзала. И дальше вот так красиво.
Вот здесь так изменения большие здесь. Да, красиво очень сделали здесь. Давно уже здесь нету, не было, наверное, 27 мая. Ну что, пока редко бываю за это. Ну, очень красиво. Смотрите, как скоростного поезда так красиво сделали. Это такой экспресс-киоск. Какой красивый киоск, такой необычный. Формы поезда. Такой киоск. Необычный, такой красивый. Сосиски здесь всякие, чай, кофе такие продают. Уже пошел, уже, не знаю, дождь или такой мокрый снег пошел уже. Я приехал уже в Сунгаити. Ураганный ветер. Очень сильный ураганный ветер. Что здесь? Крушит. Смотрите, что творится здесь. Такой ветер. Это ужас просто. Сейчас в маркет здесь зайду, хлеб куплю и кукалы. Мама как попросила это. И все крушит, такой сильный ветер. Это ужас. Нашел айтомат. Купил здесь. После печатки. И домой все. Все домой здесь крушит, все. Что здесь нету, коробки, кульки, все летает. О. Только под дерево здесь не ходить. Смотрите, что творится. Был ветер сильный. Вот такого ветра у нас не было. Что такое ураганный ветер, 55 километров такой час, вот такой ветер сегодня сильно поднялся. В районах у нас всех районах снег. В Баку, Сунгайт нету только снега. Вот и Апшеронский полуостров нету снега. А в районах все в снегах. Там все в снегу, замело там снега. Кроме здесь нет. У нас только морозная погода. Такой снежная погода, только морозно, очень холодно и все. И вот такой ураганный ветер, такой все метет. Здесь все мама на базар хочет. На базар дойду, сейчас мятные конфеты такие возьми. Все метет, все, что есть, все в воздухе. Ветер поднял. Кошмар просто. Только здесь где рекламные щиты, где столбы, вот эти деревья не ходить. Ураганный ветер такой. Сейчас на базар схожу за конфетами. Быстренько на базар, потом на 30-ку на автобус, насос. О, все, опять поднялся. Вот здесь базар. Ой, какой ветер. Все, иду на остановку. Что творится?